Здравствуйте, мои дорогие друзья! Сегодня у нас урок русского языка в 4 классе. Мы продолжаем тему космос. Буду вести я, учитель русского языка Асенкулова Шолпан Сирикуловна. Работаю в школе Зерде. Ребята, наша тема сегодняшняя называется «Казахстан. Космическая гавань». Вы можете легко найти в учебнике 52-й урок. Космическая гавань. Вот. Что мы видим? Правильно, ракету. Небесные тела. Да? Вот, повторим. Вспомнили прошедшую тему? Правильно. Теперь, ребята, послушайте внимательно стихотворение Исентая Ирботина «Небо». Небо ты сделал родным для земли наш космодром Байконур. К звездам далеким ты шлешь корабли. Ночью и днем Байконур, родиной дальних космических трасс, люди зовут Байконур. Нету земли на планете у нас краше, чем тут Байконур. К чему обращается автор, ребята? О каких кораблях говорит автор? Правильно, о ракетах. Почему Исентай Ирботин пишет «Наш космодром Байконур»? Где находится космодром Байконур? Правильно, космодром Байконур находится на территории Казахстана, Кызылординской области, в городе Байконур. Вот посмотрите на эти презентации, мы видим за 50 лет в космодроме испытаны космические ракетные комплексы с ракетами-носителями. А вы знаете, ребята, что с 1957 года Байконур является первым крупнейшим космодромом в мире? Вот теперь узнали, да? А кто же является первым казахским космонавтом, ребята? Ну-ка, вспомните. Молодцы, я уверена, что вы все знаете. Так, вот посмотрите на следующий слайд. Правильно. Тохтар Аубакиров. Он первым полетел в космос. Является первым казахским космонавтом. Тохтар Аубакиров. Его биографию вы тоже изучали. Но об этом мы продолжим на следующем уроке. Следующий слайд. Почему же Казахстан является космической гаванью? Потому что здесь влетают в космос наши ракеты и встречают космонавтов уже на казахстанской земле. Вот посмотрите вот на эту презентацию. Здесь вертолет готовится к встрече космонавтов, совершающих посадку в спускаемой капсуле корабля «Союз ТМА-02М» недалеко от города Аркалык в Северном Казахстане. Это было в 2011 году. Вот посмотрите на костюм космонавта. Да? Как он называется? Правильно, скафандр. Космонавт вот находится в невесомости. Есть прекрасная традиция. Посмотрите и послушайте вот следующий.
у тех, кто встречает на казахстанской земле космические экипажи, проводить пресс-конференции в городах, близ которых состоится посадка. В Караганде такие конференции проходят в гостинице «Космонавт». Отель «Космонавт» в Караганде был впервые открыт в 1972 году. Назван он был «Космонавт», потому что был специально построен к возвращению космонавтов из космического полета на космодром Байконур. Значит, совсем не случайно Казахстан считают космической гаванью. Посмотрите вот на эти презентации и внимательно, и вы узнаете великих наших космонавтов, конструкторов. Вот это вот и есть сама гостиница. Ребята, прослушав несколько текстов, вы несколько раз слушали и прочитали слово «гавань». А что она означает? Гавань – это прибрежная часть водного пространства, используемая для стоянки причала и ремонта судов. Значит, гавань – это место, где останавливается судно. То есть в данном случае останавливаются, делают посадку наши ракеты, да? Наши космонавты. Изучив материал урока, сделай вывод, почему Казахстан называют космической гаванью. Ребята, тоже зайти нужно на сайт, на портал OPI.KZ, посмотреть, изучить эту презентацию, можно посмотреть задание от учителя. И, значит, в конце урока я хочу вам сказать, что мы должны обобщить сегодняшнюю тему и выполнить тестовую работу. Тест состоит из 10 вопросов, а это вы можете найти на сайте Бельгена Академии, выполнить это задание. Я думаю, вы с легкостью это все выполните, потому что уже вторая тема про космос, а следующая тема тоже будет продолжением темы космос. Спасибо за внимание. До свидания, ребята.